السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. इन आयात का तर्जुमा है कि कसम है बुर्जों वाले आसमान की और मौऊद दिन की और एक गवाही देने वाले की और उसकी जिसकी गवाही दी जाएगी. Перевод аятов, который я прочитал, говорит Хузур следующий. Во имя Аллаха Всемилостивого Милосердного, клянусь небом, обладателем созвездий, и днем обетованным, и свидетелем, и засвидетельствованным, погублены будут обладатели рвов огня, обладающего топливом, когда будут они сидящими у него и будут свидетелями того, что они творят с верующими. И они питали к ним злобу только за то, что уверовали они в Аллаха Всемогущего, Достохвального, того, кому принадлежит Царство Небес и Земли, и Аллах над всякой вещью свидетель. Воистину, те, которые испытывали верующих мужчин и верующих женщин, а потом не покаялись, то для них кара гиены, и для них кара огня,
जिनके दामन में नहरें बहती हैं। Воистину, те, которые уверовали и творили добрые дела, для них сады, внизу которых текут ручьи, ये आयत это и есть великий सूरत बुरूज успех. की आयत हैं, Воистину, хватка владыки твоего, несомненно, जिनमें сурова. Сура Аль-Буруж, аяты с 1 по 13. असल तालीम का हर ज़माने में महफूज रहने का भी В этих аятах из Сура Аль-Буруж इस्लाम упоминается о сохранении की основного मशक़त учения के लिए ислама в मसीह каждую मौत के आने का भी эпоху, जिक्र है। आपके а также упоминается о Мусим прибытии Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, दुश्मनों для और возрождения बातियों का ислама. भी जिक्र है। В них अफराद также जमात को рассказывается о कुर्बानियों врагах के लिए तैयार भी किया गया है, и противниках यानी Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, и его общины. ऐसी मुखालफतों का सामना करना पड़ेगा, И эти аяты призывают членов मुखालफत और तकालीफ его होंगी, общины, в которым придется терпеть लंबा अरसा мучения तक и противодействие в течение длительного времени, लेकिन अल्लाह ताला быть готовым к пожертвованиям. खामोश नहीं रहेगा, बल्कि एक दिन आएगा जब ये लोग Но увидев все это, Всевышний Аллах не будет जो молчать. मोमिनों को तकालीफ देने वाले हैं जहन्नम का अजाब देखेंगे, और जिस आग में Напротив, наступит такой день, когда люди, подвергающие мучениям верующих, उससे बड़ी आग में увидят кару ада, जब и они क़यामत сами के लिए будут сожжены в том огне, в котором они хотят сжечь, जन्नत сжигают или пытаются сжечь мусульман Ахмади. Однако для мусульман Ахмади, для верующих мужчин и верующих इस женщин दुनिया में भी уготован рай и успехи. गलबे की खुशखबरी है, और हर मोमिन को Для всей общины есть радостная весть о победе в этом мире. खुशखबरी। बस ये है खुलासा इन आयात के मजमून का। Для верующих есть также радостная весть о рае и успешной жизни. गौर करें और ज़रा तफसील में जाएं, Это и есть суть темы этих और аятов. आजकल के जमात के हालात पर भी गौर करें। Когда мы внимательно читаем эти аяты कुरान करीम की и глубоко размышляем над ними и тем положением, в котором в настоящее время находится община, то в нас растет убежденность в истинности священного Корана и возрастает наша убежденность в истинности святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. पेशगोई के तौर पर И благодаря этому увеличивается наша вера и убежденность в сущность Всевышнего Аллаха. और उसी तरह वो पूरा हो भी रहा है। इस्लाम के हर ज़माने में И как он пророчествовал почти 1500 лет назад о чем-то и рисовал картину этого, और लोगों में ही रहा, именно так и происходит в настоящее время. И он утешает нас тем, что ислам не исчезнет दिलाता है। и всегда будет оставаться в некоторых людях и районах, और и फिर в наше время он также एक существует. ऐसे मौत के आने की खुशखबरी भी देता है, Затем он сообщает सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के в этих аятах और पैगाम को радостную весть о прибытии того обетованного, целью और मौजूद которого लोगों में नहीं, будет распространить истинность святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, और तमाम कौमों में फैलाकर и донести его благую весть до всех уголков земли и до всех людей. दुनिया को दिखाएगा। ये पेशगोई भी हमें नजर आती है इसमें। और इस पैगाम को फैलाने के लिए А не так, как она была распространена в период муджадидов только в определенных местах и среди определенных людей. अल्लाह ताला के इस फरमान को जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Пророчество об этом мы видим в этих аятах, и для того, чтобы распространить эту благую весть в каждой стране мира, устанавливая в ней общину истинно верующих, Всевышний Аллах сказал своему इसका посланнику: इरफान भी जमात को दिया। इस शाहिद मसीह मौद «Скажи, बस о люди, воистину я посланник Аллаха ко всем вам». मसीह मौद Сура Аль-Араф, аят 159. सदाकत को भी Тот обетованный Мессия, алейхиссалам, который является свидетелем, о котором говорится в прочитанных на начале проповеди аятах,
дал своей общине глубокие знания об этом, то есть о распространении вести ислама по всему миру. Поэтому это все абсолютно ясно, как ясный день показывает истинность Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам и Ахмадийской общины. И мы, будучи связанными, являясь членами общины того свидетеля, который, свидетельствуя о великом засвидетельствованном пророке, саллаллаху алейхи вассалям, пришел для того, чтобы продолжить его миссию и стремиться к достижению его цели, должны продолжать осуществлять его миссию и стремиться к достижению его цели. Он пришел для того, чтобы показать миру истинность святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Он пришел по милости Всевышнего Аллаха и согласно его обещанию. Всевышний Аллах послал его с целью доказать миру прекрасную истину священного Корана и показать высоту занимаемого им положения. И он, обетованный Мессия алейхиссалам, очистив ислам от всех нововведений и привнесенных в него порочных вещей, представил миру прекрасное учение ислама безо всяких этих нововведений и привнесенных в него порочных вещей. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам предоставил миру то высокое положение и место, которое занимает святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. До притязаний Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, видя то состояние, в котором находился ислам, люди ощущали потребность в приходе того свидетеля, о котором упоминается в аятах, прочитанных в начале проповеди. Это были те люди, сердца которых ощущали боль и беспокойство за ислам. Поэтому поэт Хали написал в своем стихотворении: «Не осталось ни веры, ни ислама. От ислама осталось лишь имя». И это был не единственный голос, выражающий боль за ислам. Такие голоса звучали в различных местах по всему миру, и они произносили много разных слов об этом. Поэтому прибытие Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам произошло в полном соответствии с нуждами и потребностями времени. И эту потребность люди ощущали не только в то время, когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам объявил о своих притязаниях, но и в наше время мир тоже нуждается в реформаторе, искренне и самозабвенно любящем святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И глаз каждого доброго по натуре человека взывает: пусть придет тот, кто исправит нынешнее положение мусульман. В этом году на Джальсе, ежегодном собрании общины Великобритании, я, говорит Хузур, подробно рассказал об этом и привел цитаты с высказываниями других людей, поэтому сейчас я не стану углубляться в эту тему. Каждый мусульманин Ахмади хорошо знает о том, что Всевышний Аллах не спаслал Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам для возрождения ислама. И об этом знают не только мусульмане Ахмади, но и другие люди, обладающие добрыми душами, которые соглашаются и признают, что только ахмадийская мусульманская община служит исламу должным образом. В своих предыдущих проповедях, говорит Хузур, я сказал, что на одном из собраний юристов они признались в том, что если юристы и смогут что-то сделать для защиты чести и достоинства святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то это может организовать только ахмадийская мусульманская община. И люди с чистой душой знают, что только ахмадийская мусульманская община может дать достойный и правильный ответ в таких случаях. Если быть справедливым, то станет ясно, что только Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и созданная им община свидетельствует об истинности святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И в настоящее время созданная им община останавливает всякую руку, поднятую на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и заставляет умолкнуть всякий язык, который произносит слова против него. И она делает это должным образом. В то время как другие мусульмане проявляют такую реакцию, которая только усиливает врагов ислама
и дает им повод насмехаться над अपनी исламом. जुबानें खोलें, इस्तेज़ा करें, Потому что они क्योंकि видят, वो जब देखते हैं что так कि называемые नाम богословы किस किस्म издают के फतवे दे रहे हैं, उनके фетвы, फतवे तो कत्ल व गारत के फतवे призывающие к убийству या अपने людей, मुल्कों में и под их अपनी руководством जायदादों сжигается и уничтожается имущество, принадлежащее या अपने гражданам लोगों को их मारना, стран. ये उनके रद्द-ए-अमल है। लेकिन जब अहमदी का रद्द-ए-अमल ये लोग देखते हैं तो बहुत सारे ऐसे भी हैं गैर मुस्लिमों में से इंसाफ पसंद हैं, कुछ ना कुछ शराफत है, तो Но ये когда обладающие благородством не वो мусульмане जो बात видят ту सुनते हैं, реакцию, которую проявляют мусульмане असल Ахмади в इस्लाम की таких हकीकी случаях, तस्वीर को अहमदी मुंह и से видят सुनते то, हैं, что представляет तो собой बाज़ истинный उनसे ислам, शर्मिंदा भी होते हैं они испытывают стыд और आ и हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि осуждают वसल्लम тех के людей, खिलाफ которые बोलने совершают वालों нападки на ислам. या इस्तेज़ा करने वालों को बुरा भी कहते हैं। गुज़श्ता दिनों में एक रिपोर्ट खत आया, एक जगह फंक्शन था और वहाँ से अहमदी ने लिखा कि फंक्शन था और एक Один мусульманин Ахмади написал мне, что у них состоялось религиозное мероприятие, на котором выступала одна женщина-христианка, и она так хвалила святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, что его глаза कि अल्लाह ताला ने наполнились किस तरह इन लोगों को слезами от того, что не мусульманка так хорошо понимает статус святого пророка, саллаллаху алейхи असल вассалям. मुकाम को अपने लोगों में पहुंचा रहे हैं। बहरहाल Таким образом, हर जगह जैसे люди लोग हैं, бывают अच्छे भी हैं और बुरे भी। разные, хорошие и плохие, и мусульмане должны показывать такую реакцию मजीद на нападки उजागर против करके святого दुनिया को пророка, बताएं। саллаллаху алейхи вассалям, अहमदी का रद्द-ए-अमल ये है чтобы людям захотелось कि больше हज़रत узнать о жизни святого सल्लल्लाहु अलैहि пророка, वसल्लम की सीरत саллаллаху को алейхи вассалям, दुनिया पर и उजागर किया прекрасном जाए। учении ислама. इस्लाम की खूबसूरत तालीम Мы должны сказать सामने миру, पेश что की сейчас только святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, является его बताया जाए спасителем. कि अब Мы दुनिया का должны निजात दहिंदा сообщить миру, यही नबी что учение ислама является दुनिया को совершенным, बताया जाए и कि अपने इस्लाम की посредством तालीम него कामिल और मुकम्मल तालीम люди могут приблизиться к यही Всевышнему तालीम Аллаху. है जो खुदा ताला का की तरफ ले जाने का रास्ता दिखाने वाली है। बस अगर निजात चाहते हो तो इस नबी И если вы хотите обрести спасение, जुड़ जाओ। то примите его Хазрат посланника, саллаллаху саллаллаху алейхи तो вассалам, बदुओं को и действуйте в соответствии с его अनपढ़ जहलों учением. को बाखुदा इंसान बनाकर उनमें मोहब्बत Святой उनको пророк, मोहब्बत और саллаллаху алейхи सुलह का вассалам, सफीर बना दिया। превратил бедуинов и невежественных людей खुदा ताला в की людей, मखलूक के имеющих लिए связь с Всевышним Аллахом, दिलों में मोहब्बत и की они लौ стали जलाई। послами любви и мира. बस इस्लाम ने तो ये Святой मुझे пророк, саллаллаху алейхи вассалям, разжег в сердцах людей любовь ко Всевышнему और यही Аллаху. मुझे दिखाने के लिए इन्हीं बातों को तजदीद Таким करने образом, की святой तजदीद के пророк, लिए саллаллаху नए алейхи вассалям, सिरे и से दुनिया को ислам बताने के लिए явил эти знамения. हज़रत И для того, सल्लल्लाहु अलैहि чтобы वसल्लम эти के знамения गुलाम были सादिक को явлены अल्लाह ताला ने снова, भेजा। Всевышний Аллах воздвиг истинного слугу святого इसका пророка, नाम саллаллаху алейхи вассалям, या которого Всевышний इसको Аллах в этих इस аятах, आयत में которые я आयत में прочитал, говорит शाहिद Хузур в ज़ाहिर начале किया। проповеди, назвал свидетелем. बहरहाल अब मैं वापस इस बात की तरफ आता हूँ कि ये जो शाहिद अल्लाह ताला ने भेजा इसके दावे के बाद मुसलमानों का क्या रद्द है Сейчас, говорит Хузур, я снова возвращусь к разговору о свидетеле и о том, какую Говорю, реакцию проявили мусульмане, कि इस ज़रूरत को महसूस कर रहे थे जैसा कि मैंने कहा когда он объявил о своих बावजूद притязаниях. इसके कि महसूस Хотя мусульмане महसूस होने ощущали और इसका необходимость इजहार в его пришествии. И о том, какой будет реакция на его притязания, уже было сказано в этих शाहिद аятах को अल्लाह ताला ने भेजा священного Корана. तो उसके लिए रद्द अमल इन्होंने क्या दिखाया उसको किस तरह इन्होंने उसका दावे का जवाब दिया और बहरहाल Они говорится о том, что когда Всевышний Аллах इसी से जाहिर होता не है спошлет Хазрата Обетованного Мессию इन लोगों алейхиссалам, की तरफ से होगा чтобы он научил людей यही अल्लाह ताला прекрасному ने учению आयात में जैसा कि मैंने священного कहा Корана и доказал истинность святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, जब अल्लाह ताला то ему будет हज़रत оказываться सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत очень दिलों сильное में हकीकी रंग противодействие में बिठाने के लिए कुरान करीम की खूबसूरत तालीम दुनिया को बताने के लिए
И те люди, которые будут говорить, что от ислама не осталось ничего, кроме названия, тоже присоединятся к тем, кто будет противодействовать ему. इंतजार करने वाले जो कह रहे थे कि इस्लाम का नाम बाकी रह गया, दीन बाकी रह का नाम बाकी रह गया, ये इंतजार करने वाले भी और मुखालफीन भी जो इस बात को खुश हो रहे थे कि इस्लाम ख़त्म हुआ, ये सब लोग कोशिशें जो होंगी इस शाहिद के आने के बाद मुश्तरका कोशिशें बन जाएंगी अक्सरियत की, जो आगे चलाएंगी. То есть против него объединятся эти люди и враги ислама, которые будут радоваться гибели ислама. И они захотят бросить в огонь его последователей. С одной стороны, эти люди стенают о плохом состоянии ислама, а с другой стороны, оказывает очень сильное противодействие посланнику Аллаха, алейхиссалям, который был воздвигнут для того, чтобы исправить положение ислама. Те люди, которые разжигают огонь вражды и противодействия, подпадают под проклятие Аллаха, но истинные верующие не должны радоваться этому. И им все равно придется принести пожертвования. И они будут не временными, а постоянными. И несмотря на все жестокости, ислам будет развиваться благодаря проявлению терпения и принесения пожертвований. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам в различных своих писаниях обратил наше внимание на то, что будут проявления жестокости и будут оказываться противодействия, будут лишать имущества, жизни, будет объявлять бойкот. И мы видим и ощущаем это в некоторых странах, и особенно сильно в Пакистане. В настоящее время в Пакистане к школьникам и студентам, являющимися мусульманами Ахмади, другие школьники, студенты и преподаватели университетов и школ относятся очень плохо и оскорбляют их очень грязными словами. Доходит даже до того, что из университетов отчисляют мусульман Ахмади, которые являются самыми лучшими, способными студентами. Всевышний Аллах уже давно предсказал, что против вас будут разжигаться разные виды огня. Это будет и физический огонь, и огонь вражды и противодействия. Во время смуты с 1973 года они сожгли много домов мусульман Ахмади и пытались даже сжечь самих мусульман Ахмади. А полиция и люди молча смотрели на все эти зверства и жестокости и ничего не предпринимали. Но будут и другие виды огня. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, предсказал, что когда будет ниспослан Хазрат обетованный Мессия Махди алейхиссалам, и посредством него произойдет возрождение ислама, он и его последователи испытают проявление большой жестокости со стороны других мусульман. В хадисах говорится, что когда Всевышний Аллах спросит святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о плохом состоянии мусульман, он ответит так же, как и Хазрат Иса алейхиссалам, что он был свидетелем над ними, пока он пребывал среди них. Но после его смерти они стали порочными.
И чтобы исправить их плохое состояние, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал Хазрата обетованного Мессию, алейхиссалам. И то, что люди разжигают против него и его последователей огонь вражды и ненависти, также происходит согласно обещанию Всевышнего Аллаха. И Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, очень хорошо подготовил нас к этому и предупредил нас, сказав, что будут трудности и жестокости, и что следует проявлять терпение. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: те люди, которые проявят терпение во время бедствий, подобных землетрясениям и бурь бедствий, и когда над ним будут смеяться народы и их будут ненавидеть, в конце концов достигнут успеха, и для них будут открыты двери благословений. Обращаясь ко мне, Всевышний Аллах сказал, чтобы я сообщил своей общине, что те люди, которые уверовали, и те, кто не примешал к своей вере трусость и лицемерие, и проявит полное повиновение, любимы Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах говорит, что они находятся на правильном пути. Затем в своей книге «Фатхи Ислам» он говорит: истина одержит победу, и ислам снова обретет то процветание и свет, которые были в нем в его начальный период. И солнце ислама взойдет в своем совершенстве, как это было раньше. Но небо будет препятствовать его восходу, и этого не произойдет до тех пор, пока мы не приложим для этого все свои силы, и пока мы не пожертвуем ради его восхода всеми своими удобствами и отдыхом. Хузур разъясняет, мы не должны опираться только на пожертвования тех людей, которые жертвуют всем ради ислама. Те люди, которые не подвергаются никаким испытаниям ради ислама, должны создать особый свет в своих обращениях к Аллаху, в своих молитвах и в своих тахаджудах, ночных дополнительных молитвах. Далее обетованный Мессия, алейхиссалам, пишет: этого не произойдет до тех пор, пока мы не будем готовы вытерпеть все оскорбления ради чести ислама. Оживление ислама требует от нас искупления. Что это за искупление? Это наша готовность умереть на этом пути. И от этой готовности умереть зависит жизнь ислама, жизнь мусульман и проявление света Всевышнего Аллаха. Таким образом, последняя духовная победа будет одержана исламом, и она связана с общиной Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, но мы должны приложить для этого усилия. Всевышний Аллах обратил наше внимание на то, что ради спасения веры мы должны быть готовы быть сожженными в огне. В Пакистане время от времени разжигается этот огонь вражды и ненависти. Но в течение последних 2 лет этот огонь стал настолько сильным, что подобного ему найти невозможно. Жизни были лишены так много мусульман Ахмади, как не было никогда раньше, и эти жертвы не будут напрасными. И они станут причиной будущих побед. Всевышний Аллах заверил нас в этих победах, и история тоже свидетельствует, что победы сдерживаются благодаря пожертвованиям. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: размышляйте над временем сподвижников святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о том, какие мучения и бедствия они претерпели ради ислама. Они не отдыхали ни днем, ни ночью, и вынесли всевозможные трудности ради Аллаха и жертвовали своими жизнями. Община Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, хорошо поняла смысл этих слов, и мусульмане Ахмади с радостью жертвуют своей жизнью ради Аллаха.
कि मैंने Как я गुज़श्ता уже दिनों сказал выше, कराची में говорит एक Хузур, в जवान साहब течение этих 2 лет शहादत की община शहादत हुई है, пожертвовала многими жизнями उसको мусульман अफसोस करने के Ахмади. लिए फ़ोन किया तो उसके किसी करीबी ने Одна женщина औरत ने написала मुझे लिखा мне, недавно произошла माँ या बहन мученическая थी, смерть одного молодого कहने लगी человека из कि हमें Карачи. तो मुबारक दो कि И я हमारे घर में позвонила его матери, чтобы हमारे घर выразить को भी ей शहादत свои करो पड़ जाए। соболезнования. Но его мама сказала, ты можешь बस поздравить нас с चाहे тем, ये что लाहौर наш की дом शहादतें тоже हों стал домом мучеником. या मंडी बहाउद्दीन की हों या कटियालियाँ की हैं या कराची की, ये Где бы कुर्बानी ни की रूह произошло мученичество, в हर जगह Лахоре, हर в अहमदी में Монте नजर आती है Бахади, в Гатиали और अहमदी или в समझते हैं Карачи, कि इसी में в हमारी каждом из них проявился этот बस дух мусульман है Ахмади. दुश्मनाने अहमदियत। तुम जिस तरह लाहौर में दर्जनों И शहादतें мусульмане करने के Ахмади बाद считают мученичество своей победой. О враги Ахмадията, शहादतें करने के बाद भी подобно тому, как вы किसी ничего अहमदी не को добились тем, что उसके убили ईमान से десятки हटा नहीं людей в सके, Лахоре, अहमदियों का ईमान вы не मुतज़लज़ल नहीं कर сможете सकते, ничем повредить вере कराची мусульман के इनके Ахмади ईमानों своими को भी убийствами в Карачи. मुतज़लज़ल नहीं कर सकते, कभी इनके ईमानों में कमी नहीं आ सकती। इंशाल्लाह आज अहमदी हकीकत में इस कुर्बानी की रूह को समझता है И иншаллах, если Аллаху будет और समझता угодно, रहेगा вера इंशाअल्लाह। мусульман Ахмади उसको никогда इस не बात का уменьшится, इदराक है कि इस्लाम की नशत सानिया के लिए потому что हर мусульман किस्म की Ахмади कुर्बानी понял истинный дух देनी жертвенности, и иншаллах будет понимать его в будущем. जैसा कि मैंने जिक्र किया Он понимает, что для оживления ислама ему कराची की придется शहादत принести गुज़श्ता दिनों всяческие कराची में пожертвования. एक हफ्ते के दौरान में तकरीबन या चंद दिन के दौरान अरसे में 3 शहादतें हुई हैं। В Карачи в течение только одной прошедшей недели было 3 мученических смерти мусульман Ахмади, и несколько человек было тяжело ранено. О некоторых из них я, говорит Хузур, рассказал в предыдущей пятничной проповеди. Один ईमान को из них находится в मुतज़लज़ल नहीं कर критическом состоянии, सकते। एक वाक़या но में родственники औरतों को सुनाया। всех बेशक этих दुश्मन अपनी भरपूर कोशिश कर रहा мучеников है и раненых कि ये आगे остаются जलाएं стойкими в своей और फिर вере. इसकी В निगरानी качестве करें। примера, говорит Хузур, я приведу вам одну женщину, мать мученика. इज़्हुम अलैहा कूद की सूरत हाल पैदा करें और पैदा Но करें враги Ахмадията разжигают огонь и сидят, देखें наблюдая, как говорится об किस этом तरह в священном नुकसान Коране, पहुंचाने когда будут они сидящими в जलाने него. Сура Аль-Буруджа, कोशिश аят 7. कामयाब होती है और उसकी निगरानी की जाती है। उस पर बैठे हुए होते हैं ये लोग। Посмотрите, когда они совершили нападение на одного мусульманина Ахмади в Карачи, его отвезли в больницу, но так называемые богословы устроили в этой больнице митинг से कोशिश कर रहे हैं и заставляли врачей отказаться от его कि जब एक лечения. खानदान के अफराद को शहीद किया गया, इनको भी मैंने जिक्र किया है, कराची की बात है, तो सुना है फिर मौलवी अस्पताल में भी जमा हो गए थे या उनके चेले चांटे Они сначала расстреливают людей, अस्पताल वालों पर कि इनका а इलाज потом न किया जाए। препятствуют оказанию помощи раненым. पहले गोलियां मारी जाएं, फिर पीछा किया जाए अस्पतालों में भी ऐसी जगहों पर जहां उनका इलाज किया जा रहा है और निगरानी की जाए कहीं सही तरह इलाज ना हो। तो ये तो इन जालिमों का हाल है जो रहमतुल आलमीन के नाम पर ये जुल्म कर रहे हैं। असल जुल्म ये है कि नाम फिर Духовное состояние этих жестоких людей अपने जुल्मों और настолько низко, बेवकूफ़ियों पर पर्दा डालने के что они совершают одну жестокость, за другой утверждают, что они делают это во लिए имя लोग милости अल्लाह ताला всех की миров. पकड़ में आएंगे। क्योंकि ना И सिर्फ то, что они творят своей жестокости, и прикрываясь साथ именем святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, लोगों को является मिलाकर самым большим उनके грехом. जज्बात को भड़काकर वो अहमदियों पर ये जुल्म दीन की आड़ में कर रहे हैं। Нет जैसा कि никакого मैंने कहा, сомнения в том, что Всевышний Аллах जानते накажет पूछते их за это, потому что они हज़रत разжигают सल्लल्लाहु अलैहि страсти वसल्लम की неграмотных तालीम के людей. खिलाफ И зная, आपके что नाम они पर जुल्म कर действуют रहे हैं। против учения святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, और они अल्लाह ताला творят फरमाता है, жестокости, прикрываясь वलहुम религией. अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबु Всевышний हरीक। Аллах говорит о них, बस उनके लिए जहन्नम का अज़ाब भी है और आग का अज़ाब भी что если है। इस они не दुनिया का अज़ाब भी покаются है और अगले जहान का अज़ाब भी и продолжат так поступать против верующих мужчин и верующих женщин, для बस- них बस अगर इन уготована लोगों кара ने гиены и кара तौबा огня. न की, क्योंकि इससे पहले फरमाया अल्लाह ताला ने कि अगर तौबा कर लें तो फिर बख्शे जा सकते हैं। तो अगर तौबा न की और इसी तरह ये मोमिन पर जुल्म करते रहे, मोमिन मर्दों और औरतों पर जुल्म करते रहे, तो इस दुनिया में भी और मरने के बाद भी
इनके लिए अज़ाब मुक़द्दर, ये अल्लाह ताला फरमाता है। मोमिन खुश हों कि उनके लिए जन्नत है, सायादार बाग है जिनके Об नीचे этом लहरें говорит बहती हैं। Всевышний Аллах. इस दुनिया में बेशक हर किस्म की А для तकलीफ верующих есть पहुंचाकर благо и весть о том, अपने ज़ोम में что для них уготованы मुखालिफीन сады, हमारे внизу которых текут ручьи. आगे भड़का रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ Противники прилагают все свои ठंडी छाँव, силы, разжигая все виды जबकि огня. मुखालिफीन के लिए Но верующие пребывают у हमेशा की रहने Всевышнего वाली Аллаха आग मुकद्दर है। в приятной тени у текущей बस अहमदी воды, इस मुखालफत से а для बाज़ जगह противников बाज़ दफ़ा परेशान भी हो जाते हैं। अमूमन तौर पर предопределен हौसला दिखाने वाले вечный огонь. परेशान ना हो। Мусульмане Ахмади обычно проявляют большое мужество и терпение, но некоторые проявляют 1500 беспокойствие साल पहले ही कबूलियत का दर्जा पा в गए। связи с мученическими смертями. Но они не должны волноваться и должны знать, что их пожертвования были हर приняты अहमदी почти 15 веков назад, когда был ниспослан священный Коран. हिंदुस्तान के छोटे से गांव में हो या किसी अरब मुल्क में हो, कहीं भी हो, जो И это भी является मुखालिफीन की तरफ से проявлением भड़काई почтения गई к अजीजों की Всевышнему आग में से Аллахом. गुजर रहा Каждый है, мусульманин Ахмади, या पाकिस्तान का हर где бы он ни अहमदी жил, в городе или деревне в Пакистане, ये कहकर Индонезии, जा रही है Индии или в कि तुम какой-то арабской стране, подвергаемый नाउज़ुबिल्लाह испытанию огнем мучений и обвиняемый в том, что он не верит в святого пророка, саллаллаху алейхи या вассалям. मुस्तकिल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़ सादिक़ के खिलाफ Ему говорят, что вы отрицаете печать пророков उनके दिल जलाने की कोशिश की जाती или при нем оскорбляют है। इनका ये истинного सबब और слугу उनकी हर किस्म की святого कुर्बानी пророка, саллаллаху алейхи вассалям, उन्हें Хазрата обетованного यानी Мессии अहमदियों को алейхиссалам, मुस्तकिल जन्नत का वारिस должен बनाता है। знать, что проявляя कल терпение परसों во время दो दिन всех этих पहले испытаний, он становится एक बेहुदा किस्म का наследником पॉम्फलेट рая. गालियों से भरा हुआ इन गैर अहमदियों ने शाया किया, जिस पे हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की तस्वीर भी शाया की। Вчера или और फिर позавчера, говорит Хузур, उसको не Ахмади опубликовали одну वहाँ брошюру से против Хазрата जुलूस निकला था, обетованного Мессии वहाँ алейхиссалам. खड़ा कर दिया, И на ее обложке जो इन напечатана तस्वीरों को और ये фотография इश्तिहार को Хазрата обетованного देखते Мессии जा रहे थे, उस алейхиссалам. पे लोग गुजरते जा रहे थे और अपने ज़ोम में ये नाउज़ुबिल्लाह इस तस्वीर को И они अपने पाँव бросали में эти नीचे брошюры रौंदते на हुए землю и топтали हज़रत मसीह ногами मौद его अलैहिस्सलाम фотографию. की हद का या Таким बायस образом, बन रहे थे या они выразили बदला ले свою रहे थे उसके ненависть ज़ोम में। तो к Хазрату लेकिन обетованного यही Мессии हद तक алейхиссалам. इनके लिए जहन्नम का अज़ाब मुक़द्दर करने वाली है। Но эти оскорбления मैंने Хазрата कहा, обетованного Мессии алейхиссалам कराची में станет для них причиной हम наказания в चाहते аду. नहीं हैं। आजकल मुखालिफिन अहमदियत का Как कराची я के уже сказал, говорит Кузур, недавно इस в वक्त Карачи मैं произошло शुहदा 3 के случая мученической जनाजे смерти भी мусульман Ахмади. अल्लाह ताला Сейчас в Карачи враги Ахмадията शुहदा के прилагают все दर्जात свои बुलंद силы. फरमाए और हर शहीद के После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по этим мученикам. अहमदियत की Пусть तरक्की Всевышний की Аллах возвысит этих мучеников степенями в раю. लाखों करोड़ों को И пусть Всевышний Аллах воздаст Ахмадияту за каждую каплю крови мучеников कुर्बानियां भी जरूरी हैं сотни тысяч наград и дарует ему быстрое развитие. कि अल्लाह ताला इन कुर्बानियों को Пожертвования необходимы для развития Ахмадията. И нам надо молиться, чтобы Всевышний Аллах, इसी तरह जो принимая मरीज हैं, наши пожертвования, उनमें से 3-4 даровал нам многочисленные उनकी सेहत के победы. लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला वाजिला अता फरमाए। И пусть Он अब также дарует शुहदा के раненым मैं полное и कुछ быстрое जिक्र करता हूं исцеление. मैं। पहले शहीद हैं करम साद फारूक साहब, Сейчас я немного расскажу об этих мучениках, говорит Хузур. जिनको 19 अक्टूबर Имя первого из них Саад Фарук, сын уважаемого Фарука Ахмад Кахлю Сахиба. बल्दिया टाउन कराची में ये साद Он жил फारूक в साहब районе शहीद के Балдия खानदान में Таун हिंदू в करम Карачи. उनके परदादा मुकरम Его चौधरी убили и अल्लाह сделали शाहिद мучеником 19 октября. और चक 117 शहूर मुगलियां Ахмадият शहूर пришел в हुआ। семью мученика посредством его जिन्होंने прадеда, चक уважаемого से Чодри अपने Аллах गांव से पैदल Бахш कादियान Сахиба, जाकर बैत की थी। из Чак номер 117. फिर बाद में Чупур फिर Муглия ले округа चले गए। Шейхпура. उसके बाद ये रोजगार के सिलसिले में Он пешком пришел в Кадьян и дал обет верности. वालिद जो शहीद के थे वो कराची मुंतकिल हो गए। В 1962 году их семья переселилась в город शहीद Лая, 5 अक्टूबर и потом 1986 को отец कराची में мученика पैदा со हुए। своей семьей переселился в Карачи и начал свой бизнес. की डिग्री ली Мученик Саад Фарук родился в 1986 году в Карачи.
Он окончил университет по специальности инженер-электрик и начал работать по специальности. 15 октября у него состоялся никах, а через 2-3 дня он удостоился чести стать мучеником. वाकया शहादत इनका इस तरह है कि 19 अक्टूबर बरोज़ जुम्मतुल मुबारक साद फारूक साहब और उनके वालिद साहब फारूक अहमद कालों साहब सदर हल्का बल्दिया टाउन. Событие его мученичества произошло следующим образом. В пятницу, 19 октября, он вместе со своим отцом Фаруком Ахмадом Кахлу, который является президентом общины своего района Балдия Таун, и другими родственниками возвращался домой после пятничной молитвы. Саад Фарук ехал на мотоцикле, а его отец Фарук Ахмад, отец его жены Нусрат Махмуд, его брат Амад Фарук, его дядя по отцу Мансур Сахиб, его дядя по матери Ашраф Сахиб ехали на машине. Когда они подъезжали к своему дому, Саад Фарука расстреляли двое мотоциклистов в масках. Одна пуля попала в его правое ухо и вышла с другой стороны головы. После этого он упал, а нападающие расстреляли машину. 5 пуль попало в его отца, который сидел за рулем. 2 пули попали в его правую руку, 2 пули в левую руку и 1 пуля в грудь. 1 пуля попала в лоб его брата Ахмада и осталась в его животе. Пули попали и в отца его жены. 1 пуля попала ему в шею, 1 в грудь и 1 в живот. Его состояние немного улучшилось, но он по-прежнему находится в тяжелом состоянии в реанимации. Ашраф Сахиб тоже ранен, Мансур Сахиба пули не попали. После этого, как произошло это нападение, отец мученика, будучи тяжело раненым, продолжал управлять машиной, но когда он увидел, что его сын упал, तो शहीद मरहूम के वालिद साहब ने शदीद जख्मी हालत में गाड़ी चलानी शुरू की और पीछे जब देखा तो शहीद मरहूम सड़क पर गिरे हुए थे. उन्होंने गाड़ी रोककर पहले उनके पास आया, उनको गाड़ी पर डाला. Он подъехал к нему, они уложили его в машину и повезли в больницу. Но по дороге он скончался. शहीद मरहूम मूसी थे और रबा में उनका जनाजा अदा किया गया. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Он был муси, его заупокойная молитва была прочитана 21 октября в Рабве. Покойный мученик очень любил своих родителей. Его мать рассказывала, что перед сном он всегда приходил к нам в комнату, с любовью массировал наши ноги, поил нас чаем, проверял наш кондиционер. Он полностью повиновался нам и никогда не ослушивался, никогда не задавал ни одного вопроса относительно наших повелений. Он любил отдавать свою кровь, и если вообще не кто-то нуждался в донорской крови, он всегда отдавал ему свою кровь. Его мать рассказывает, когда я ему сказала: сынок, не надо так много сдавать кровь, он сказал: мама, она обновляется, и люди получают от нее пользу. Его сестра написала: мой брат был для меня другом и очень сильно любил меня. Мои знакомые сказали мне: твой брат необыкновенный человек. Он был младше меня, но относился ко мне так, словно я была младше его. Он был очень благородным человеком и всегда служил людям. Он навсегда останется живым не только в моем сердце, но и в сердцах всех, с кем он общался. Пусть Аллах примет его пожертвование. Его вдова рассказывала, когда он звонил мне после никаха, он говорил: молитесь за то, чтобы я удостоился статуса мученика. Он активно участвовал в мероприятиях молодежи общины и во всех мероприятиях общины. Глава молодежной организации общины рассказал, у Саада было много хороших качеств, но сильнее всего в нем проявлялась смиренность.
Когда я поручал ему какое-нибудь дело или спрашивал о каком-то деле, он всегда с полным смирением и опущенными глазами говорил: «Да, Каид Сахиб». Его повиновение было беспримерным. Он очень сильно любил Ахмадийский халифат. Когда он обращался к руководителям общины, он никогда не называл их по имени, а называл их должности. Я назначил его ответственным за один квартал на 1 год. В этом квартале община оказывалась большое противодействие, но несмотря на свой юный возраст, он был очень мужественным человеком. Он часто звонил мне поздно ночью и сообщал, что сегодня был там и сделал то-то или иное дело. Я всегда говорил ему: этот район очень опасный, думайте о своей безопасности. Он обладал беспримерной страстью к работе, и когда я нуждался в какой-нибудь помощи, он всегда помогал мне. Его отец тяжело ранен, и поэтому ему не сказали о смерти сына. Но он сказал: «Я знаю, что мой сын обрел смерть мученика, но я не печалюсь из-за этого. Поэтому покажите мне лицо моего сына-мученика». Он подошел к своему сыну-мученику, поцеловал его в лоб и сказал ему: «До свидания». Враги не могут причинить никакого вреда вере отца, сестры и матери мученика, обладающих такой сильной верой. Отец его жены тоже получил тяжелые ранения и находится в критическом состоянии. Он приехал из США на никах своей дочери. Пусть Всевышний Аллах не спошлет ему полное и быстрое исцеление. Имя второго мученика Башир Ахмад Бати. Он тоже из района Балдия Таун в Карачи, и он стал мучеником 23 октября. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ахмадият пришел в их семью посредством его дедушки Мия Мухаммад Акбара. Группа людей из его деревни поехала в Кадиан, и там они дали обет верности на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Когда они вернулись, они рассказали людям об Ахмадияте, и его дед дал обет верности. Его предки были родом из Баджор-Чаркот в Кашмире. А потом они переселились на Насирабад в Синди. Событие его мученической смерти произошло следующим образом. Вечером, когда он находился в своем магазине, приехали двое мотоциклистов и расстреляли его. 2 пули попали ему в шею, 1 в грудь. Его повезли в больницу, но по дороге он скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ему было 76 лет. Он родился в Кашмире и был необразованным, но очень трудолюбивым человеком. В 1984 году он переселился в Карачи и работал на разных заводах, а также открыл свой магазин. Он очень хорошо воспитал своих детей. Когда его внук Имран Насир собирался поступать в Ахмадийский мусульманский университет в Рабве, он дал ему много наставлений. Он всегда помогал системе общины. Всевышний Аллах вложил в его сердце очень сильную любовь к Ахмадийскому халифату, и он оставил 2 сыновей и 3 дочерей. Пусть Всевышний Аллах охранит их и станет их помощником. Имя третьего мученика — уважаемый доктор Раджа Абдуль Хамид Хан, сын уважаемого Раджа Абдуль Азиз Сахиба. В 1994 году очень известный в Карачи проповедник Ахмадията Мухаммад Раза Бисмиль встретился с отцом мученика доктором Абдуль Азиз Сахибом, который задавал ему много вопросов в течение длительного времени. Через некоторое время, в том же 1994 году, доктор Абдуль Хамид Хан дал обет верности, а затем Ахмадият приняли его отец и мать. Предки мученика были родом из Афганистана, из племени Юсуф Зари. Дед покойника Адбуль Хамид, в честь которого назвали покойного мученика, был главным секретарем Наваба Дакканы в Индии.
करके नेवी में बतौर सिविलियन Покойный мученик родился в 1972 году в Карачи. Он окончил школу в районе Балдия-таун в Карачи. Потом он поступил в военный колледж и после окончания второго курса поступил на службу в армии в звании сержанта. Его называли доктором, потому что после окончания службы он часто помогал своему отцу в клинике. 23 октября 1845, когда он находился в клинике своего отца, к ней подъехали двое мотоциклистов, один из которых вошел в клинику и трижды выстрелил в него из пистолета. Одна из пуль попала в его левую щеку и вышла из правой щеки, вторая пуля попала в подбородок, а третья пуля вошла в плечо и вышла из позвоночника. И он прямо там стал мучеником. Он также служил главой отдела по воспитанию новообращенных членов общины в районе Балдия-таун. Кроме этого, он был главой проповедников своего района. Он был высоконравственным и сострадательным человеком. На его лице всегда была улыбка. Он всегда говорил тихим голосом. Его жена рассказывала, что он был заботливым и любящим мужем и отцом. Его отличительными качествами были служение религии, повиновение и любовь к Ахмадийскому халифату. Его жена рассказывала, из-за убийств, совершаемых в нашем районе, людей охватило беспокойство, и он сказал мне, что многие мусульмане Ахмади по этой причине переселяются в другие места. Но если все уедут, то враги достигнут своей цели. И потом он добавил: я не боюсь и хочу стать мучеником на пути Аллаха. И он произнес это таким голосом, словно готов был разрыдаться. И потом он спросил меня: а ты не боишься? Я сказал: нет, я желаю вам и себе мученической смерти. И она написала мне, говорит Хузур, что у нее 3 дочерей маленького возраста, и она попросила молиться за них. Пусть Всевышний Аллах сам станет их помощником и хранителем. Имя 4-го мученика, уважаемый Риас Ахмад Басра, сын Чодри Мунира Ахмада Басра из Гатиалия, округа Сиалкот. Он обрел статус мученика 18 октября. Его дед Гулам Расул Басра был сыном сподвижника Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Риас Ахмад Басра родился в 1958 году в Гаталия Кала Тасиль Пасрур. Гаталия Кала Тасиль Пасрур. Некоторые люди в их деревне проявляли к ним враждебность, и до этого они убили и сделали мучеником его старшего брата. Он не участвовал в этой вражде, но из-за его служения общине многие люди стали его противниками, и особенно некоторые муллы, которые приехали в этот район. Они побуждали людей убить его и говорили, что из-за того, что он является мусульманином Ахмади, никто не потребует у них ответа за это убийство. А если кто-то спросит у вас, то скажите, он был Ахмади, поэтому убили его. 18 октября, в четверг, после намаза Иша, он сидел вместе с молодыми людьми, которые охраняли мечеть. А потом он пошел домой, но по дороге неизвестные люди схватили его и расстреляли. Он скончался на месте. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был очень активным человеком в делах общины. 4 года он возглавлял молодежную организацию Гаталия. 6 лет был руководителем отдела по общим вопросам. Перед смертью он был секретарем отдела по общественным делам. Кроме этого, он занимал различные посты молодежной организации общины.
Он ревностно оберегал честь общины, его отличительной чертой было подчинение системе общины, и он очень сильно любил Ахмадийский халифат. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю и простит его. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение и мужество его детям. Кроме заупокойной молитвы по этим мученикам, мы прочитаем также заупокойную молитву по двум умершим. Первым из них является Абдур-Рахман Аль-Джабали из Саудовской Аравии. Он был новообращенным мусульманином Ахмади. 9 октября у него случился сердечный приступ, и он умер. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Ему было 47 лет. Он был участником Джальсы Саляна Великобритании в 2010 году. Он был немногословным, размышляющим человеком. Он был глубоко убежден в развитии Ахмадията и говорил, что в его стране люди принимают Ахмадият, и он очень быстро развивается. И Ахмадият является единственной надеждой для людей. Покойный с детства искал истину. В его жизни произошло несколько необыкновенных событий, и в конце концов он обрел благо Ахмадията. Он обладал твердой верой в Ахмадият. Каждому человеку, который приходил к нему в дом или с которым он встречался в других местах, он рассказывал об Ахмадияте. Но последние 2 года он говорил, что людям уже не надо рассказывать об Ахмадияте, потому что они уже все знают. Но у них нет силы принять его, и им предстоит ответить за это перед Всевышним Аллахом. Когда он приехал сюда на Джальсу Саляна в 2010 году, он выразил свою искренность и преданность. Один новообращенный мусульманин Ахмади из Саудовской Аравии написал: у нашего брата Абдурахмана не было никакой болезни. С ним случился сердечный приступ, и он сразу умер. Все мы свидетельствуем, что покойного все любили, он был высоконравственным человеком, довольствующимся малым, всегда поминающим Всевышнего Аллаха, читающим Дуруд Шариф. Мирское богатство в его глазах потеряло всякую цену. Он постоянно помогал бедным и давал подаяние. После того, как он дал обет верности, его сердце совсем отвратилось от этого мира. Имя второго умершего Иззат Абдус-Сами Мухаммад Джалаль из Египта. Он умер 11 октября. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Он был отцом уважаемого Халида Иззат Сахиба из Египта. Халид Иззат Сахиб написал: мой отец Иззат Абдус-Сами умер 11 октября. Сначала он был очень большим противником Ахмадията. Когда я разговаривал со своим братом, который тоже был противником Ахмадията, мой отец сказал: мы являемся такими же мусульманами, как и вы, и поэтому нам не нужно заполнять анкету с обетом верности. И когда в 2009 году мой отец сломал плечо, он некоторое время находился у меня и смотрел спутниковый канал МТА. И встречался с мусульманами Ахмади, которые приходили ко мне. Ему очень понравилось, и в 2010 году он дал обет верности. Он был благородным человеком, очень добрым и регулярно совершающим намаз тахаджуд. Он всегда кормил своих детей чистой пищей и научил их любви к святому пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, следованию его сунне. Он говорил: я впервые совершил хадж в 1998 году вместе с ним. В то время, по благословению Аллаха, я уже принял Ахмадият. Да возвысит Всевышний Аллах все этих покойных степенями в раю, и пусть Аллах выполнит их добрые желания, которые у них были относительно их соотечественников и детей. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.